метров в высоту имеет четырехъярусная колокольня, воздвигнутая в 30-е годы 19 века. Победы и величия
встать устало тем, кто не вернется ждать. Устало тем, кто не вернется ждать. Летит земное время, в нем звезды нам укажут путь, и как без солнца небо, без куполов соберусь. Не зря столетия живы те, кто хранил твою печаль, и лишь того, что не вернется, жаль. И лишь того, что не вернется, жаль. Я преклоню с этим замечательным озером. Не случайно в древнем Новгороде любили очень поговорку: тяжела в Новгороде жизнь, дабы не море, куда бы делся. Ну а сегодня озеро также вдохновляет современных поэтов на стихи. Вот в частности большие стихи. Что будет?